Гайд для начинающих мам. Моем игрушки в посудомойке. Я счастливая мамочка-ангелочка, и вы могли видеть меня на уборке детской площадки. Мамы, которые считают, что мыть игрушки нужно, когда они покроются плесенью, мимо. Резиновые и пластиковые игрушки – магнит для бактерий грибка. Ты реально хочешь, чтобы ребенок играл с рассадником микробов? Да, мыть их не просто можно, а даже нужно. Гайд для ленивых. Скидываешь игрушки в посудомойку, выбираешь режим от 60 градусов, и все микробы уничтожены. Главное, все, что попадает в рот и в воду ребенка, должно быть чистым. Посуда, игрушки, ванна – все туда. Важно не забыть про ванну. Ее тоже регулярно моем эффективным средством без едкого запаха. Я выбираю Твейлрум. Тщательно мою несколько раз в неделю и просто смываю водой. Сохраняй это видео и оставайся. Тут учат настоящему порядку и безопасности.